Всем привет, добро пожаловать на мой канал, Настя Станичковская, с вами Настя, и сегодня я буду снимать влог. Я поеду в Олл-Сити, также в Корона Техно, ну и там я вот также буду снимать. В Олл-Сити все по новогоднему, поэтому я и езжу туда. Оставайтесь со мной. Я уже в Олд-Сити. Родители пошли в один магазин, а я хожу гуляю. Тут очень много разных интересных вещей. Даже есть цветной фонтанчик. Я гуляю. Я купила конфетки из кандишопа. Я уже иду на горку с ватрушкой. Я буду около дома, потому что уже начинает темнеть. Кто-то еще празднует Новый год. Это был весь мой влог, и я очень постаралась его снимать. Спасибо, что были со мной. Всех люблю. Пока. Не забудь поставить лайк, подписаться на мой канал. Ну и всем пока.